место нашел, где можно снимать EDC. Так что в скором времени здесь можно будет отснять EDC набор. Приехали на место. Такой вот аппарат шикарный. Красный Discovery. Так, прогулялись, смотрим на часы, 9 километров, 360 метров, 5 часов. Сейчас будем снимать обзор моего EDC. Всем привет! Это зачем носить с собой нож на EDC? Spyder Copalis. Вот так сальце надо открыть. У тебя нет ножа. Красота? Все. Ну красота же. Протер салфеточками влажными его. Так, вот у нас Victorinox. Как удобно иметь такой летний мелкий ножичек. С собой у меня рюкзачок, тут есть и мультитул. Все это мы потом посмотрим более детально. Посмотрим на рюкзачок Outventure поближе. Что мы здесь имеем? Основной карман, дополнительный карман. Здесь у нас наружный карман. По бокам у нас сразу заглянем сюда. Перцовый баллон. Это специально сделано под правую руку. Я быстро могу дотянуться. Покажи меня. Вот у нас карман. Он получается за спиной под правую руку. Легко расстегивается, и я могу достать перцовый баллон оттуда. Второй карман здесь смотрим. Тут у нас спас одеяло в форме спас мешка со свистком. Прям как будто под него сделано. О. Кармашки. Самое главное в этом рюкзаке, чем он мне нравится. Он хоть и темный, но для лета самый оптимальный вариант, потому что здесь отражайка. Во-первых, пенка мягкая по форме спины. Во-вторых, спина не потеет. Сейчас такого нету. Рюкзаки в той же ценовой категории с обычной здесь идут пенкой. Удобные у нас хлястики. Хорошо молния входит. И здесь у меня набор вещей. Тут зонтик. И самое интересное, что его можно ставить, вот он даже грязный, легко протирается, потому что полностью водонепроницаемый, легко ухаживать днище. Поставили. Всем привет! Я решил снять свой EDC набор, его сегодняшнюю вариацию, без подготовки, как получилось. Вот он рюкзачок мой, бренд Outventure, в Спортмастере купил. У меня здесь есть там очки, влажные салфетки. Вот у меня есть такой органайзер. Также водичка с собой, такая сумка, когда-то давно купленная в магазине 5 карманов. По качеству, наверное, только Maxpedition с ним сравнится. Хорошие молнии, хорошие замки. Смотрим первый карман. Здесь у нас тросики. Два тросика потолще и поменьше. Это для того, чтобы пристегнуть нож, мультитул, чтобы не потерять его в траве. Когда в лесу, я перевешиваю чехлы на ремень и пристегиваю их тросиками. Потому что у меня мало оранжевых ножей. Если в траву падает черный нож или мультитул в черном чехле, его потом там не найдешь. А так он никуда не денется. Здесь у нас средства розжига. Зажигалочки. Это обычный критик. А, у Костяна тоже зажигалка есть.
У меня, Костян, моднее зажигалка, Костян, Чё, смотри. Или пока... Розовенькая, видал? Здесь у нас турбозажигалка. Зарядка у нас микро USB. У меня здесь с собой кабель есть. Такая зажигалка. Также здесь есть огниво. Такой брелочек. Сразу пакую на место, чтобы не было беспорядка. Так, самый интересный отдел потом оставим. Смотрим задний отдел. Что мы здесь имеем? USB кабель Nokia короткий. Очень удачная штука. Компактный, качественный. Еще средства розжига. Охотничьи спички. Лупа. Зарядное устройство, которое работает как пауэрбанк, найткоровское. Здесь сразу и фонарик. Универсально любые аккумуляторы можно заряжать. 21700, 18650. Не помню маркировку, которые равносильны батарейкам CR123. Можно зарядить iPhone. Так, у меня работа, мне пишут. Часы, кстати. Apple Watch Ultra. У меня еще несколько G-Shock'ов есть, потом покажу. И у меня есть еще G-Shock'и. Остальные G-Shock'и я свои продал. У меня еще были 56 2.0 до этого и были B100. Это G-Shock G-Steel B400. Вот переходник. Так. Дальше. Тактическая ручка со стеклобоем. Металлическая. Это от ножа Victorinox Hunter Pro темляк, чуть-чуть паракорда. Точилка Victorinox универсальная. Здесь у нас спас одеяло. Набор такой не постоянный, это чисто в рюкзак, когда выбираешься на природу, собранный на скорую руку. Смотрим здесь армитековское крепление на голову. Здесь у нас это для вот этого подсумка, чтобы сделать из него сумку наплечную в таком варианте. Вот у меня найковская сумка для телефона. Так, остановимся поближе на этой сумочке. Nike. Здесь у нас два отдела. Здесь у нас отдел для бумажных денег и банковских карт. Показывать карту банковскую не буду по понятным причинам. Обратная сторона сумки такая сетчатая, чтобы не потеть. Здесь у нас обалденный карабин. Можно быстро снять ее. Основной отдел. Здесь у меня рабочий телефон, паспорт и записная книжка. И здесь еще основной телефон, на который я снимаю, 14 Pro. Так, всем привет. Приобрел оригинальный Apple-овский чехол силиконовый, красного цвета. Сейчас мы его распакуем и наденем на телефон. Очередное обновление моего EDC. Здесь у нас такая мягкая получается микрофибра, чтобы телефон не царапался, даже если пыль попадет. Кнопки на кожаном чехле алюминиевые, здесь они пластиковые. Смотрим анимацию. Оригинальные чехлы у нас показывают анимацию. Здесь есть NFC. Вот у нас появилась анимация и звук. Смотрим кнопки. Нажимается, в принципе, очень комфортно. Так, назад меня вот так, да. Все. Такой карабинчик. Это Night Easy фирма. Набор карабинов сейчас стоит 3000. Все. Так же само можно повесить эту сумку. Здесь у нас внутри фонарь. У меня много армитеков.
конкретно здесь Ilf C2. Привет, сейчас мы посмотрим на фонарь Armitec Wizard C2 с клипсой. Клипсу можно на ремень налепить. Сейчас я покажу, как мне нравится носить его на рюкзаке. На большинстве современных рюкзаков туристических у нас есть специальная лямка как раз для таких целей. И у нас получается наплечный свет. Удобно, не надо как налобник цеплять. И в принципе светит перед собой. Как это в темноте выглядит? Который зарядкой от микро USB. Мы видели кабель. Аккумулятор 18650. Вот она, моделька наша. В чехле. Чехол вообще от фонаря TFX. LED Lancer, это дочерняя компания. Самый слабый режим у меня он включен. Блокируем его, убираем в чехол. Идеально он в этот чехол заходит. Выглядит прям как будто чехол от него. Красота. Мультитул Victorinox в кожаном чехле. На липучке. Вот для меня в идеале, конечно, если бы здесь была кнопка. Липучку я менее люблю, но такой красавец. У Victorinox подгонка просто шикарная. Сравниться, наверное, с ним может только TTI Laserman. Так, ножницы доставать неудобно. Вот почему мне лазермановский TTI больше в этом плане импонирует. Потому что там мне проще доставать инструменты. Не так-то просто это сделать. Вот у нас ножницы. Полноценные прям. Замок. Пила у нас здесь и сам клиночек. Ну и плюс разные отверточки, которыми я лично никогда не пользуюсь. Еще пилу достану, покажу. Пила по дереву. Напильник там, кстати, вот здесь. Его можно использовать как ножовку по металлу. Упаковали. Так, всем привет. Сегодня мы будем смотреть на мультитул дочерней компании Linux, который называется Rike или Rike. Модель LD41 4-ветрная. Я вот взял основные инструменты, которые мне нужны. И также у нас здесь получается налобный фонарь, универсальный, ближний свет, теплый диод, кстати. Вот у нас маркировка здесь есть, Warm Light, то есть теплый диод. Здесь у меня Doberman Pro. Сегодня мы посмотрим на фонарь Armitec Doberman Pro. Подойди ближе. Вот такой замечательный у нас фонарь на теплом диоде. Как стемнеет, мы сделаем тесты. Посмотрите, какая красота. Это река Дон, город Воронеж. Со светофильтром. Светофильтр это можно использовать в палатке, можно его использовать под ноги светить. Ручной фонарь, магнитная зарядка. Где у нас маркировка? Armitec. Тоже теплый диод, кстати. Я думал, я взял холодный, у меня есть и холодный диод. Doberman Pro. Получается, благодаря фильтру можно и под ноги посветить, и он у нас уже дальнобой. Он идет универсальный, как охотничий можно использовать и в городе. Оптимальный размер. У меня есть и Predator, у меня есть и Barracuda Pro. На улице просто чумовой туман. Я не смог не протестировать фонари.
Для начала у нас лазерный Phoenix HT30. Просто джедайский меч. Можно Бэтмена вызывать. Ну, вроде бы хорошо видно. Смотрим мелкий тест лазерного фонаря Phoenix HT30. Это лазерный подствольный фонарь. Подствольный. Смотрим, как это выглядит. Это что за звук был? Часы. Так, а теперь посмотрим на дом поближе. И давай еще дерево снимем. Прям прогулки. Все. Сейчас мы еще сравним его с барракудой, которая диодная, а не лазерная. Так, теперь мы сравниваем с барракудой. Ну, я короткую насадку сделал, Барракуда Pro. Здесь менее выраженный луч, хотя тоже джедайский меч получается. Фонарей у меня много. Отснимать все, естественно, я не буду, но для разнообразия еще посмотрим на Armitec Doberman охотничий с зеленым диодом. Этот размер, даже если органайзер брать, оптимальный, чтобы сильно не толстый был органайзер. Размер головы имеет значение. Дальность у предатора повыше, но на практическом применении только если его как подствольный фонарь использовать. Если в таком городском цикле, этот комфортнее, потому что он даже со светофильтром относительно компактного размера получается. Так, вот у нас получается все, что в этой сумке. На себе у меня сейчас Spyder Capolis. Он в разводах у меня, я сегодня им пользовался, кадры видео вставлю. Весь такой пошкрябанный, ножу уже больше 10 лет. Купил 100 лет назад, и больше всех на кармане у меня он времени не провел. В таком состоянии. Так, показать еще клипсу. Поближе покажи. Клипса Victorinox на ремне. Такая пряжка моднявая. На себе я мелкие фонари ношу. Купил новый фонарик Phoenix E03R. Распаковка фонарика произведена. Он такой графитового цвета, серенький. То есть не совсем черный, хотя камера так не передает цвет. В комплекте у нас колечко. Night Easy, карабин не в комплекте. Это я сейчас планирую его сделать таким брелочком. Phoenix E05R. У которого зарядка спрятана под уплотнительным кольцом. Тоже здесь мини-USB. Самое практичное решение, на мой взгляд. Лучше, чем у Armitec ILF C2 реализовано. Там где резиновая заглушка. Так, Leatherman Squirt PS4, который с плоскогубцами, малыш. Даже снимать не буду, вот так это все выглядит.
Он весь пыльный, как вот это на кармане висит. Нож тоже весь пыльный. Так, ну ключи в кармане, это понятно. Сумку я на себе уже показывал. Сегодня купил себе новую сумку. Сейчас на дворе уже у нас ночь. Домой приехал недавно. Такая сумка у нас, в которую прям много чего влазит. Тут у меня и мультитул, и фонарь, и телефоны, основные рабочие документы. Короче, и очки, и экшн-камера, и сюда даже зонтик влазит. Ну, короче, я прям обновил. Сумка. Так, ну там у меня банковская карта. В общем, тут есть RFID, карман с защитой. Тут много чего у нас есть. Так, посмотрим на мой лук для выезда в лес. Короче, это быстрый доступ. Сумка у нас под цель. Я потом покажу содержимое. Мой рюкзак. Outventure. Я так еще тули новые не купил. Ботинки Мирел. Ну так близко уже не надо. Ну ладно. Так, ну и куртка Коламбия, шапка. Нет, куртка вроде не Коламбия. Норзленд куртка и шапка Коламбия. Вот он еще один важный элемент EDC. Один из самых важных, на мой взгляд, это обувь. Мирел, трекинговые ботинки, подошва Vibram. Есть смысл за эту подошву платить деньги. Носки прям Коламбия, кстати. Причем полусинтетика, но специальная. Вообще бренд Мирел крайне рекомендую. Вот особенно линейку с подошвой Vibram, которая более идет премиальная и приспособленная для трекинга. Приспособленная. Начинаем видео про мои оставшиеся рабочие аппараты. Героем главным этого видео будет Nokia 800 TAF, защищенный смартфон. У нас здесь аккумулятор на 2100 мАч. У меня еще Philips есть. Здесь аккумулятор 3000 мАч. Так же само, как и в Nokia. Заглушкой порты закрыты.